Друзья, здравствуйте! С вами штукатурные решения. И вот уже издалека вы видите 4 станции Certomaster XL Pro. Данное видео может быть не актуальным уже завтра, потому что сейчас их 4, но они очень быстро уходят по приятной цене. Сейчас на данный момент до сих пор акция на них действует. Вот мультивольтажная резиновая камера, мощный движок, отличный бункер. Удобная система управления, шикарные колеса и все прочее, что должно быть в отличной станции. Так что обращайтесь скорее, забронируем под вас станцию.